А от наш вічний інсайдер Дмитро Гордон не має жоднісінького, точніше, як він каже, що має, але не придумав і передумав про них говорити. Годину вони з Алесою Бацмен щось ось обговорювали і так і не змогли із себе вичавити жодного інсайду. Чекают до пятницы. Для того, чтобы во всем разобраться, а мы, как всегда, друзья, приготовили для вас самую важную информацию, мы будем ее обсуждать, плюс, естественно, не оставим вас без инсайдов. Об этом тоже обо всем по порядку. One hour later. Друзья, вы понимаете, сейчас каждый день мы с вами читаем в самых уважаемых западных изданиях по несколько новостей в день с инсайдами. Что же будет, кто какие требования, Давайте какие критично там... относиться к этому, давайте критично относиться. Слушай, давайте дождемся пятницы, посмотрим, будет что обсудить. И все, и немае властных инсайдов у Гордона, немае, а это же наша найкраща ванга на планете и та сломалась. Пам'ятаєте, как він нам щодня пророкував а, мир із 1 січня 25 года?